Почти 4,5 тонны наркотиков изъяли из незаконного оборота. Больше 6 тысяч человек привлекли к ответственности. Таковы результаты работы полиции Дальнего Востока за этот год. Итоги подвели на совещании, в котором принял участие руководитель Главного управления по контролю за оборотом наркотиков Андрей Храпов. С начала 2019 года в Дальневосточном федеральном округе сотрудниками органов внутренних дел выявлены свыше 11 тысяч наркопреступлений, в том числе 284 преступления, связанных с незаконным культивированием наркосодержащих растений. Пресечена деятельность 66 наркопритонов. Больше всего наркотиков изъяли в Амурской области, Приморском крае, Республике Бурятия и Забайкалье. Кроме наркопритонов удалось накрыть 8 лабораторий. Кроме оперативной работы, внимание уделили и профилактике потребления. Для этого в регионах создали специальные антинаркотические комиссии. В рамках программ организовано финансирование мероприятий по противодействию незаконному наркообороту, профилактике немедицинского потребления наркотических средств и психоактивных веществ, реабилитации и ресоциализации наркозависимых. В целом, работу за год оценили как успешную. Участники совещания обменялись опытом и обсудили меры, которые предпримут в следующем году. Илья Мороз, Панорама.